Добрый день всем. Вот такой пауэрбанк. Значит, полгода ему еще не прошло. После глубокой разрядки, вот он до 73% заряжается, наверное, третий день. Но вот интересный момент. Возможно, выломан разъем. Так, разбирается он, наверное, вот как-то так. Здесь явно нет, а вот здесь тут неохота его поковырять, но как он защелкивается, не могу понять. Ага, вот есть защелка. Made in Vietnam написано.
Так, 4 вольта. Ну, он не показывает, что он заряжен на 73%. Как обычно, флюс. Вот. Ну, здесь не есть, не пропай, болтается. Так, сейчас пока паяльник нагреется. Значит, ножка от микро USB, вот это, вот она болтается. Это нормально пропаяно, это нет. Возможно, это и есть неисправность. Отдача есть, зарядки нет. Не так просто, не хочет прогревать. Какие-то из такого непонятного металла. Кстати, оба плохо обложены.
Ну, посмотрим, что будет дальше. Ну вот, прошло минут 10. 1% добавился. Похоже, что мы его справили. Ну вот сейчас камера работает от пауэрбанка этого. В принципе, была неисправность в непропае гнезда. Так, ну, в принципе, разобрал, вроде ничего не поломал. Все, всем спасибо за внимание, всем удачи, хорошего ремонта, пусть у вас поломок не будет.